2019 год признан комиссией ООН годом языков коренных народов мира. И очень символично, что именно в 2019-м 4 юных якутянина поступили в Государственный литературный институт имени Горького на переводческое отделение. То есть они в будущем будут переводить наших местных республиканских авторов с якутского на русский. И наоборот, с русского на якутский, русскую, зарубежную классику могут быть переведены какие-то и современные бестселлеры, например, «Гарри Поттер» на якутском языке. Как вам такой вариант? Так что перспективы огромные, творческие. Обо всем об этом, а также о том, трудно ли быть писателем, какие якутские ребята поступили сюда, в литературный институт, и каких якутских авторов, состоявшихся, уже знают здесь, в столице, мы поговорили с ректором литературного института Варламовым Алексеем Николаевичем. Алексей Николаевич, литературный институт возобновил набор переводчиков с национальных языков Российской Федерации. Есть и якутская группа теперь. Насколько это направление востребовано сегодня? Мне кажется, это очень важная государственная задача, потому что в советское время это было важнейшее направление работы литературного института имени Горького. Это подготовка переводчиков художественной литературы с языков народов СССР. И поскольку у нас была такая самая богатая, самая мультикультурная, многонациональная литература, то, конечно, было очень здорово, что к нам приезжали со всего Советского Союза учиться. Потом, в 90-е годы, по понятным причинам, в общем, это направление сошло на нет. И с моей точки зрения это грустно, потому что все равно Россия остается страной с богатейшим народонаселением, с такой многоязыкой, такой многокультурной и многолитературной страны все равно в мире больше нет. И, к сожалению, получается так, что сегодня, вот живя в Москве, мы толком не знаем, что происходит в наших республиках Российской Федерации. Мы не знаем, что происходит на Кавказе в литературах, что происходит в Татарстане, в Башкортостане, что происходит в Якутии, что происходит, я не знаю, там, в Адыгее, в Калмыкии, в Забайкалье, в бурятской литературе, на Дальнем Востоке. И вот было принято такое решение, причем это решение впервые, еще наш бывший ректор, он предложил его на... Было такое литературное собрание, которое вел президент Российской Федерации Путин. И именно там это впервые прозвучало в 2015 году, что вот литературный институт хочет возобновить это направление, прежде всего вот в рамках пространства Российской Федерации. Первая у нас группа была татарская, потом башкирская группа появилась. Вот в этом году мы набираем группу удмуртскую и якутскую. Тогда получается это перевод с национальных языков на русский, то есть не наоборот. То есть классика, например, какая-то мировая или русская, классика, переведенная на национальные языки. Понимаете как? Сейчас мы готовим как бы двусторонних переводчиков. Мы готовим переводчиков, которые готовы переводить и с русского языка на язык своей республики, своего народа, и с своего родного языка на русский язык. И я думаю, что во многом это вещь, во-первых, индивидуальная, конкретная, и потом это определяется, сиюминутной ситуации, которая существует в республике. Да? То есть вот если издательство, сейчас же нету государственных издательств, да? Сейчас есть частные издательства, они сами могут исходить из своих интересов. Если они чувствуют, что вот им нужен либо новый перевод какого-то классического произведения там, на якутский язык, либо появилось какое-то очень интересное произведение, там, написанное на русском языке или на каком-то иностранном языке, и вот надо перевести его на якутский язык, они могут обратиться вот к тем специалистам, которых мы будем готовить, и те переведут. С другой стороны, понятно, что если где-то вот в якутской литературе сейчас какой-то очень интересный роман, пьеса появилась, сценарий, все что угодно, да, то вот чтобы это можно было качественно, быстро, достаточно эффективно, художественно изобразительно, точно, верно перевести на русский язык, вот это, в общем, та задача, которую мы перед собой ставим, которую мы ставим перед нашими студентами и стараемся это выполнять. Получается, что появление переводчиков с национальных языков – это такой плюс, помощники для писателей, которые хотят писать именно на своем родном языке, ведь у них появляются люди, которые могут качественно перевести их роман на русский, и их книгу смогут прочитать по всей стране. Именно так. И потом, опять-таки, вот мы живем в многонациональной стране, и вот я русский человек, я принадлежу к русской культуре, но я понимаю, как важно, чтобы национальные писатели не уходили сами в русский язык, чтобы они у себя в своих родных городах, деревнях, в своих родных территориях, чтобы они писали на своих национальных языках. Это гораздо более интересно, это гораздо более востребовано. Понятно, что мы живем в эпоху глобализации. Понятно, что если сейчас ты напишешь роман на русском языке, тебе, может быть, легче его опубликовать, легче пробиться. И поэтому у людей пропадает мотивация писать на родном языке.
Да, потому что дальше? Написал ты на родном языке, и кто это прочитает, и кто это увидит, кроме только твоих соотечественников, что, безусловно, важно, но хочется какое-то более широкое пространство. И вот если мы как раз на регулярную основу перейдем вот эту вот идею перевода с национальных языков на русский язык, то тем самым мы будем способствовать развитию национальных литератур. А эта штука чрезвычайно важна. Ну и сохранение национальных языков. Сохранение национальных языков, безусловно, потому что литература и язык в этом смысле питают друг друга. Да? Без литературы нет языка, без языка нет литературы. Вы уже набираете не первый год национальной группы. Это и ребята из Татарстана, из Башкирии, из Бурятии. Вот появились и наши якутские ребятишки. И все-таки с какими трудностями вам пришлось столкнуться при образовательном процессе? Именно с переводческими группами с национальных языков России? Ну, трудности заключаются в том, что, конечно, ребятам не очень легко. Они приезжают, у нас там башкирская группа есть, да, они приезжают не обязательно из столицы. Они приезжают из небольших городов, из небольших деревень. Но вот мне было очень любопытно, что когда было собеседование с этими ребятками из Якутии, они кто-то из Якутска, кто-то мне рассказывал, там такой парень очень симпатичный, он, значит, должен до Якутска ехать, я забыл название города или поселка, в котором он живет, но он должен там 12 часов ехать по не очень хорошей дороге для того, чтобы добраться до Якутска, потом лететь в Москву. Но у всех дома говорят по-якутски, то есть они такие настоящие якуты или якуты, как вы говорите, не знаю. И в семье у них так говорят. И вот, ну, мне просто это очень здорово, что у нас вот в этом нашем пространстве Литинститута, в наших стенах, в нашем дворике, в нашем общежитии, где они будут жить, вот звучит якутская речь точно так же, как уже звучит там татарская или башкирская. И чем больше будет вот этого многоголосия, разнообразия, тем всем нам будет лучше. Ну а если говорить об учебном процессе, да, то есть все-таки переводческие группы, они давно не набирались. Да, может быть, какие-то технологии были потеряны, я не знаю, как их вы восстанавливали, и, может быть, это происходило в процессе, на какие нюансы нужно обращать внимание. Традиция художественного перевода как таковая не ушла. Просто у нас в 90-е и в нулевые годы работали только группы художественного перевода с европейских языков. Они вот как у нас были, так они и есть. Да? А вот что касается национального... Трансформация же какая-то происходит. Ну, какая-то есть трансформация. Ну, вот вы задали вопрос, и это действительно такая важная штука. Практика такова, что студенты, которые у нас изучают свой национальный, ну, переводчики с национального языка, они обязательно, помимо русской и мировой литературы, они обязательно изучают углубленно, понятно, что школьный курс много не даст, да, они изучают свою литературу, свою культуру, свое страноведение. Конечно, требуется, чтобы они уже знали, то есть они не с нуля это будут изучать, но в принципе требуется, чтобы они знали якутский. А как эти уроки они будут проходить? То есть дистанционно? Нет, зачем? Они будут здесь учиться, у них будет преподаватель, который будет их всему этому учить, и якутской литературе будет учить. А этот преподаватель, он приедет из Якутска? Скорее всего, да, потому что он должен быть носитель родного языка, он должен быть носитель культуры, он должен быть хороший педагог, да, он должен действительно этих вот детей опекать, любить. Вот это, ну, не всегда простая вещь. Какие есть нюансы в переводческой профессии? Переводчик должен лучше, если он переводит, вот, допустим, с русского на якутский, то он должен лучше знать якутский, чем... В общем, тот язык, на который ты переводишь, ты должен знать лучше, чем тот язык, с которого ты переводишь. Вот это очень важная штука. Плюс к этому переводчик должен быть человек очень разносторонней культуры. И, может быть, вот эта вот культурная подготовка, какая-то общефилологическая подготовка, лингвистическая подготовка, для него требуется даже больше, чем для поэтов, прозаиков и драматургов. Да, Пушкин, по-моему, говорил, что переводчики – это почтовые лошади просвещения. Ведь есть какие-то вещи, которые трудно найти соответствие между иностранным языком и родным языком. Нет таких слов, да? Вот, значит, надо что-то придумать, надо как-то найти какое-то слово для того, чтобы сохранить атмосферу той книги, которую ты переводишь. И вот тут уже начинается искусство, тут уже заканчивается вот просто ремесло. Можно ли говорить о каких-то особенностях северной литературы? Ну, не знаю, много. Все равно у нас много северных народов, и северная литература, и ханты, и манси, и чукчи, и ненцы. У нас очень богатая, интересная литература. И якутская, конечно. А есть уже такие примеры, когда вот действительно какое-то произведение, которое может заинтересовать современного читателя, оно появилось не на русском языке?
Я могу сказать, если говорить именно о якутской литературе, у нас в этом году, в начале этого года или в конце прошлого года состоялась презентация романа как раз якутского писателя Николая Лугинова, выпускника литературного института имени Горького. И вот его книги, переведенные на русский язык, они, конечно, вызывают огромный интерес. И он сам приезжал, он встречался с нашими студентами. И хотя на тот момент у нас еще не было якутской группы, но тем не менее интерес к этой встрече был очень большой и со стороны студентов, и со стороны преподавателей. И вот я помню, что когда приехал сюда Лугинов, когда он здесь выступал, когда он рассказывал о своей книге, то сколько было писателей самых разных поколений, и просто чувствовалось, как они истосковались вот по такому живому общению, как хочется узнать, чем живет другая литература, потому что чем живет другая литература, тем живет другой народ. А вот про Лугинова вы начали рассказывать, то есть он читал какие-то отрывки своей книги или нет? Вам удалось ознакомиться с его творчеством? Я просто читал его книжку, да, я видел, да, он подарил нам свои книги, конечно, это было очень интересно. Вот, но просто он рассказывал о себе, он рассказывал о литературном институте, он вспоминал там какое-то прошлое. Ну, писатели, мне кажется, вот, тем более, когда много народу, то какой-то такой жанр живого общения, живого слова, он очень дорогого стоит, он прекрасный рассказчик. А книгу вы читали переведенную? Или... Ну, конечно. И как вам перевод? Ну, я не могу оценить оригинал, но, по крайней мере, было очень интересно читать. Ну, то есть у вас вопросов к переводу нет? К переводу не было. Переводчику не было. К вам поступают талантливые ребята, однозначно, и наверняка каждый второй, если не каждый первый, считает себя гением и готов написать роман, и думает, что его книга обязательно будет успешной и много продаваться. Трудно ли учить гениев? Ну, не уверен, что они все считают себя гениями. Вот. Ну, каждый, наверное, хочет, или каждый второй хочет написать хороший роман. Ну, написать хороший роман и быть гением – это не одно и то же. Конечно, бывают случаи, когда ты чувствуешь, что, понимаете, можно быть хорошим студентом, но не факт, что хороший студент – это тот, который потом напишет хороший роман. И наоборот, хороший роман может написать тот, кто там по другим предметам учится плохо и не очень дисциплинирован, но напишет хороший роман. Эти вещи не всегда совпадают. И поэтому, конечно, вот такая специфика творческая, она здесь есть. Отличник не всегда гений, гений не всегда отличник, это правда. И мы стараемся быть максимально индивидуальными. То есть вот каких-то стандартов, хотя мы обязаны работать по образовательным стандартам, но это скорее про форму. А реально, конечно, мне кажется, что в творческом вузе ничего стандартного быть не может. Везде нужен индивидуальный подход. И трудно, но главное, что интересно. И интерес всегда перевешивает трудность. Алексей Николаевич, спасибо за интересную Да, вам встречу. тоже. Спасибо.